Сегодня все произошло, все, что могло произойти. Один мертвый, один 5 умер, спас. 5 спас. Но мертвый-то не по твоей вине, по вине жены. Нет. Ну, расскажи, как было. Пошел дядя толстый на гору, и Ну, инфаркт случился. случился инфаркт, но не по твоей вине. Ты хотел вызвать скорую, а жена отказалась. А жена не хотела. Не хотела вызвать скорую, и чувак умер. Но это не по твоей вине, а ты хотел вызвать. Ты сразу поставил диагноз, что это был инфаркт. Да, я знал. Ладно, иди вдушься. Тебе сегодня простительно, потому что ты спал всего 4 часа, спас 5 человек, и один Можешь умер. в жопу камеру поставить, пожалуйста?